Добрый день, меня зовут Антон, и сегодня опять с вами компания «Стак Харьков». Сегодня у нас на установочке автомобиль «Фиат Добла» с двигателем 1.4, на котором было установлено газобаллонное оборудование фирмы «Стак». Давайте рассмотрим поподробнее. Итак, газовый редуктор «Тамасета Аляска», фильтр грубой и тонкой очистки. Дальше блок управления. Стак. Go fast. Форсуночки спрятаны под, разны... под корпусом воздушного фильтра. Форсунки Valtec. Все максимально удобно. Качественно закреплено. Для максимальной безопасности и удобства. Идемте рассмотрим поломку. Баллон на этом автомобиле находится под автомобилем и рядом заправка под европистолет. Тоже максимально удобно для заправки.